Итак, поговорим о храпе. Стоит ли игнорировать данный симптом, как храп? Нет, не стоит. На храп нужно обратить особое внимание, учитывая, что храп возникает только при проблемах с печенью и желчным пузырем, то мы сразу понимаем, что болезни печени это серьезно. И есть хорошая новость, да, печень восстанавливается. А вот о таких методах, которые быстро и достаточно легко восстанавливают печень, мы рассказываем на наших бесплатных консультациях. Запишись на консультацию и узнай о том, как восстановить печень. Возможно, вам интересно, а почему храп возникает при проблеме с печенью. А все потому, что при данной патологии возникает отечность языка. И в связи с отечностью появляется храп. Согласитесь, бессмысленно использовать какие-либо механические приборы для того, чтобы разобраться с этим симптомом. Гораздо эффективнее решить проблему с печенью, обрести энергию, хороший, правильный, нормальный вес и быть здоровым. Смотрите меня больше и записывайтесь на консультацию в личные сообщения.